Всем добрый день, мои золотые. У нас тепло, у нас солнышко. Прямо лето, лето, лето. И день начинается с доброты. Мой день начинается всегда с цветов. Я прохожу по двору и смотрю наши деревья, наши кусты и наши цветы. И вы знаете, даже просто зеленое, даже не цветущее, и с цветами. Если посмотреть, то у цветов нет будней. У цветов всегда праздник. Поэтому всегда праздничное настроение, когда смотришь на цветы, на зелень. И в нашей жизни мы сами должны создавать себе праздник. Праздник из будней. Посмотрите только, какая гамма цветов. И синие, и сиреневые, и розовые. И это все один куст. Моя хортензия. Стою вот под нашей ивушкой. Ветерок, тень. Шикарное дерево. Красивое. А дубок наш в этом году он вырос на 2 метра. Вот уж какой. И хочу вам показать, что это наша елочка, которую я подстригаю, в этом году подалась ввысь. Вау! Вау! Вот какая большая, красивая. И теперь я могу дальше по возможности ее по спирали подстригать. Как разросся девичий виноград. Девичий или девичий. И когда я на него смотрю спереди, он мне напоминает слона. Мы его так и зовем — слон. И ветки эти, которые впереди, я оставляю, не подстригаю, чтобы они были длинные. А остальную часть, конечно, делаю покороче. Он ведь действительно похож. На слона. В этом году очень много ягод на лорбер. Декоративный лавровый лист. В прошлом году он был не такой большой и не так много было ягод, поэтому я обстригала их. Но в этом году это очень большая работа, и куст разросся. Поэтому они сами должны почернеть, они вообще-то черные. Сейчас немножко коричневые, красноватые. Ну и потом опадут, или птицы их съедят. И серебряный лист радует своим цветением. Ждем, ждем, ждем. Скоро зацветет наша диплодения. И у нее очень много будет цветов. Растет уже и наверх. Красавица. Необыкновенные цветы. Цвет такой синий. С каким-то, может быть, темно-синим, чуть фиолетовым. Очень красиво. Папоротники я обожаю. Необыкновенные цветы. Со своей историей, со своими легендами. Вот еще одна легенда. Лео с пальмочкой на голове. Лео, уже где-то грязь насобирал? Ой, на таком солнышке позагораешь. Язычок наружу. Жарко, да? Леушка. Лео. На солнышко не можешь смотреть. Бегает по всему двору. Уже нацеплял паутины. Наша радость. А это наши каменные розы.
Очень много маленьких идет. Вы знаете, когда они будут побольше, то я эти маленькие отрываю от мамочек и высаживаю в отдельные горшочки или в землю. Эти розочки немножко светлее. Люблю эти цветы. И тоже много маленьких отросточков. А здесь уже другой сорт каменных роз. Они такие коричневато-красные, серединки зеленые, кончики светленькие. Что творит природа? Здесь тоже совсем другие. Все красивые. Цветок хибискуса. Гибискуса, правильно, я извиняюсь. Клематисы. Каждый цветок хорош по-своему. В своей нарядной красоте. Праздник. Я в том году рассаживала хосты, которые у меня в земле растут, и рассадила их в горшки. И посмотрите, какой прекрасный цветок. Зелень в большом горшке. Буйно растет. Очень красиво. Зелень, даже зелень сама по себе красива. Хотя они, конечно, тоже цветут белыми колокольчиками. Вот так начинается день. А заканчивается он обязательно, конечно, поливкой, опять же, наших цветов, деревьев и кустов. День заканчивается природой, радостью и добротой.